И второй тоже. Добрый день. Здравствуйте. У вас есть зарядка на iPhone? Нам Можно? подзарядить надо. Зарядка для iPhone есть, нам подзарядиться? Есть. Можно? Алло Сейчас мне не мешает, как это говорит. Извините, пожалуйста, мы хотели поинтересоваться. Вы стоите, наверное, у вас здесь пост. Вы сейчас две машины проехали, а на знак стоп не остановилась. Ну, вот а только что мы с... С цель, целью специально Остановить. Ну, там... Я не бачу. я, ну, это оба. меня не смущает, что вы на посту да. стоите, и второй инспектор машины проезжают на знак стоп, а ГАИ не реагирует. Я к себе реагирую. Ну как это? Ну вот мы стоим, смотрим. Одна машина проехала, на знак стоп не остановилась, и вторая и все, никакой Полиция. реакции. Ну, вот, сразу мы сразу я не, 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 ребят, сразу. Не, бачу? не Ну иди, от, иди, хорошо, иди. вот, хорошо, вот есть у нас води, я не запомнился на знак стол. Да? Я не бачу, что не что Ну брат. вот мы свитки. Как я могу Я вам еще раз скажу. Если я не бачу, то я могу написать. Подождите, но но есть вас. Почекайте. Почекайте. Да мы почекаем. Наверное.

<свист> а а, а что? Ну, я вас запросил. Я же хочу вдруг там взятки. Нема, не, а, никто никто не, бьет не бьет взятки. а, не бьет. А, а ну, ну, что да, да да, да, да не нет, ну как нельзя? У нас никто взятки не берет. Ну, пожалуйста, я чуть-чуть. а, а нет, ну а что вы там взяли? Идите, не мешайте. я же ничего не сделал. Вы хотите заниматься. А не, я хочу посмотреть, что там. Паня Вуди. Я не Вуди, я пешеход. Я даже босс. Если что, я не маю зла. Э, не мает власти за всем. Чего? Пешеходы Пусти. тоже Пусти. участники дорожного движения. А это не вас... общаться с людьми и при этом в телефоне Вы решите. Либо вы звоните, либо мы. Я хочу посмотреть. А что на Встаньте, будь ласка. Не, ну серьезно. Боже. Вы хотите снимать наши да а нет. Встаньте, будь ласка, сбоку. Вы, вы не снимали? понимаете, вы? я же ничего плохого не делал. Mm. Я подойду до машины. Я не буду даже трогать не его. Не надо. Не трогать. А Станьте чего? С боку, будь ласка. что случилось у нас? Ничего у нас не случилось. Встаньте, будь ласка, сбоку. Василь меня зовут. Вася, ну что там ну, подойдем Станьте рядом, глянем. мы просто хотим... Ну, ну дыруны, ну, что там, ну, ну что там такого, ну дыруны. Смотрите, теперь пока он смотрит. Ну, не, не надо так близко смотреть. Что -то... Не докивайся. Так а как я киваю? Я просто нагнусь, я не буду трогать. Не ну дыруны, Вась, ну, ну что это такого, ну ничего. А вы, скажите, пожалуйста, вы же не устраиваете здесь на этом перекрестке дыруны с водителей? Не вас. Ну я говорю, что дерунов с водителем тут не устраиваете, все по-честному у вас? Все по -честному. Если все по-честному, все по закону Вот у нас есть водитель которой не останется знак стоп. Не что... Нет, так смотрите, вы не, не, обязательно должны видеть. У нас есть видеофиксация, и мы свидетели. Свидетели, мы можем ласка. Хочете звертаться, нет, я начинаю летом звертаться, заделывать испытания. А как до него, да. как что вы... Как что вы, вы тут... Э, вы что мы не законно Нет, так вот... У вас вы... есть право написать заяву на наш счет. Нет, не только Нет, не только заяву. Нет, все, нет, все, нет, все, нет, я не хочу, чтобы вы меня снимали. Хочете снимать... сниматься... смысле Я не... Да я хочу дорогу перейти. Василь, ми тут дають. Не мішайте, будь ласка, працювати. Я виконую. Я виконую <реш> е свої функціональні обов'язки. Якщо ви хочете Вася, знімати, то не мішайте мені працювати. Відійдіть, будь ласка, збоку, собі давай. знімайте і не праця задавайте така. мені свої Вася, питання, тому що така. я маю Вася. роботу. Праця дуже проста. Ну. Два водія проїхали, не зупинилися. Ви свій айфон і не відео. Поэтому мы спрашиваем, почему зачем, чего? Чего, чего? Чего? чего вы такая праця? За чего? За чего, вы такая праця? Ну, что, машина говорю? может сделать? Будь ласка, веди, веди, снимайте себе сбоку, и снимать, снимайте, снимать. Спасибо. Да, да, это начальник, что, что это за проблема? Да, что так, а подойдите, поснимайте, а что вы. Ну да, подойдите, подойдите, подойдите. А ви теж не бачили? Я не бачив. Не бачили? Я а не бачу. А дивіться, не. а у вас відреєстратор включений, напевно. Я не знаю. Не знаєте, що є, у вас є, відреєстратор є, включений? Є старший. — А хто старший? Є а я дивлюся, ну, що я позвоню старший. Ні. А ви одинаково, а у вас одинаково, старший літенант. Дивіться, ситуація така, ну, у вас є відеорестратор. Я, я не знаю. Будь ласка, я відійду трошки на... Та на я, я не підходжу до вас, я, я просто є... так, щоб ми поспілкуватися могли. Пане, я є зброєю, не підходжу до вас. Так я, я, я безпечній відстані від вас. Ну, Так є ж у вас я не знаю. Ну, Так дивіться, ви можете я зараз старш. передивитись, тобто ви не хочете реагувати на те, що ну, вчинили з порушення правил дорожнього руху. начальник случайно?

Просьба. Я вам отклоняю от просьбу. Не хочу. Ну, второй ну, Тарас не хочу, я не виноват. Мы же ничего иди, плохого иди. не делаем. Подошли, спросили вас. знаю, не что ничего, ничего. ничего. не рады. Ничего я не рады. Ну, а что вы ну, не, да. не привлекаете к ответственности? В айфон свой пялились, действительно. Ну, некрасиво. Ну, то по личным делам какие-то подходили, да? Не, не по лично, я думаю, что это проблема, я сам образование, я пересел. А, самооролично. Да, а, я а, вот сейчас беду. Думаю... Ну, так вы спокойно, а саморона самоборазв... <сосорв>... буйная такая. <сосорв>... Ну себе спокей, ну все нормально. Не-не, мы подобные. Ну... Мы старшие, вы незнайомые люди. Это мы пришел. Не-не, мы смотрим, что проезжают машины и не останавливаются. Думаем, спросить, почему так, может, когда-то. Надо... Может, зря он в оману в воду в одевутся из знак. Ну, это правильно, так должно быть. Хотим, чтобы мы хотим требовать от них каких-то действий, чтобы они занимались, ну, получали от нас заработную плату, которую мы. А Сто процентов. А, а зла а не хотим, про... никакой провокации не хотим. А я как? А мы Вась, вы так всех нарушителей пропустите, по телефону будете теребеньки Теребенькой? Теребенькой. как мы можно на бумаге зафиксировать то, что мы видели сейчас. Мы хотели бы, ну, хотели бы написать вам обращение, как инспектор Г, о том, что вы видели правонарушение, которое мы просим вас, или там, ваше руководство пресечь. Мы напишем номер автомобиля, который нарушил, покрепим это видеофиксацией. Да, мы к вот отправим, ну, по закону сделаем все. А? Вы и, можете нам поспособствовать этому? Можем. Спасибо. И, и, и. Только не уезжайте. Да ничего, мы попросим просто в этом обращении, ну, чтобы вы э, написали протокол на этого водителя, если вы не против. Это же ваша функциональная обязанность. Вася. Вы специально не отвечаете? То, что это Только помогите, хорошо, как правильно составить там обращение. Забери, вот ласка, камеру с моей машины. А что что там произойдет? -то, ваша. Вася, мне государственный. Что мне такая, Предвидите? Вася? камеру с машины. А чем не кладите на службовый автомобиль мне свою видеокамеру. Вот, майте свою, свою... Машину майте. Поставьте на свою камеру и все. Это да, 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 не ваша машина, это ваша творческая машина. Так, Если можно, не толкайте да, меня, да. хорошо? Я не толкаю вас. Не, вы делите, ну, я не мешайте мне я Добре. Я к вам подошел, обращение писать. Пиши, как я вам, прошу чем Боже, я вам мешаю работать? Боже, я к вам пришел, говорю, да, да. вы, Вася, стоите и щелкаете на работе. В айфон щелкаете. Надо не щелкать, а следить за дорожным движением. Я вам еще мешаю? Разумею. Я буду вас заставлять работать. Если добрый. надо будет, вот, я с вами буду всю добрый. смену тут стоять. Дай И посмотрите, ну, мешают. А зав. я против, что такие, как вы, так работают. Слышите, очень страшная дырка. Ой, дырка. тоже рад. А как это называется улица, вот этот перекресток? Село Верхний Ясенев. Село Верхний Ясенев? так.

Я да? А это прибыли на место не следственная оперативная группа, нет? Да. Следственная оперативная? Да. да. О, так мы можем заявление написать им напрямую, да? На ваше бездействие, да? Да? Да. На бездеяльность, прибыли ты заяву. Прейнами. Хорошо. Сейчас я паспорт свой возьму. инспектора инспектора бездіяльності какие-какие який здійснює нагляд за дорожнім рухом. До, до должен. Да, да, да. Проїжджавші транспортні засоби не зупинялися, а інспектор ігнорував. Але ж ми бачили, що він дивився і постійно розмовляв по, по телефону. Мене це зацікавило журналіста. Ми підійшли зробили зауваження. Інспектор. Хватав за руки, Я навіть нічого не зробив, підходить до машини, він не підходьте, не підходьте, ну нічого, нічого. Ми не викликали вас, ми хотіли, ми це тільки заяву пишемо ну, керівнику. Але якраз ви приїхали. Ну. Так, значить, це... Я був свідком порушення так, правил дорожнього руху. Підійшов, звернувся до інспектора. А, щоб друга машина порушила. Правил. І дві, дві машини підряд, одна і друга. Звонил Да, не, мы мы стояли тут. Мы зауважение. Инспектор поводив себя ну, не так трудно. Само на это и есть. А на что вы у якого есть видеорегистратор в машине и направленный на на, на знак стоп, выдается видеозапись, у нас мы бачили уже, воно на Вась, ну вы от телефону отличитесь, я хочу заявление вам дать. Я понимаю, что iPhone хорошая игрушка, но, ну ей богу ну, вообще. Вася, давайте, я вам вручу, а то вы бегаете, то попить, то пописать, то позвонить, то еще что-то. Вася, отвлекитесь, я вам дам заявление, и можете быть свободны. Хочу, ну, ваше написать отчество, если можно, скажите. Илюк Васильевич. Илюк Васильевич Макулаевич, да? Все, и я вам отдам. Михайлович? Михайлович. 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 Так, валют, узнал, тут я напишу. Да хороший этот телефон. Поганый. Поганый, а что? Китайский. Китайский? Mm -hmm. Mm -hmm. Да, и зарядка тоже китайская вон тижи. Ну. Mm. И зарядка тоже китайская. Василий, вы если не перестанете брать взятки, то в ГАИ долго работать не будете. Ну. Mm. Это знаю. Чтобы я брал взятки, то я бы до сегодня не работал. Тогда знаете что? Еще чтобы для того, чтобы вы было и были хорошим инспектором, вам надо следить за дорожным движением. А меньше пялиться в свой айфон. Я